Бисмиллахир-рахманир-рахим. Именем Аллаха, милостивого, милующего. Ла уqsimu бияумил қиямah. Нет, клянусь днем воскресения. Ва ла уqsimu бин-нафсил лаввамah. Клянусь душой попрекающей. Аяхсабуль инсану ан лан наджма'а 'идамah. Неужели человек полагает, что мы не соберем его костей? Бала кадирина аля ан нусаввия бананах. О, мы способны восстановить даже кончики его пальцев. Бал юридуль инсану лияфджура амамах. Но человек желает и впредь совершать грехи. Яс'алу айяна яумул қиямах. Он спрашивает, когда же наступит день воскресения. Фа'иза барикал басар. Когда взор будет ошеломлен, Ва хасафал камар. луна затмится, Ва джуми'а аш-шамсу вал камар. а солнце и луна сойдутся. Якулуль инсану яумаидин айнал мафар. В тот день человек скажет, куда бежать. Калла ла вазар. О нет, не будет убежища. Иля раббика яумаидинил мустақар. В тот день возвращение будет к твоему Господу. Юнабба'уль инсану яумаидин бима каддама ва аххар. В тот день человеку возвестят о том, что он совершил прежде и что оставил после себя. Балил инсану аля нафсихи басира. Нет, человек сам будет свидетельствовать против себя, Валау алка ма'адира. даже если станет оправдываться. Ла тухаррик бихи лисанака лита'джала бих. Не шевели своим языком, повторяя Коран, чтобы поскорее запомнить его. Инна алейна джам'аху ва кур'анах. Нам надлежит собрать его и прочесть. Фа'иза кара'наху фаттаби' кур'анах. Когда же мы прочтем его, читай его следом. Тумма инна алейна баянах. Потом нам надлежит разъяснить его. Калла баль тухиббуна аль-аджилах. Но нет, вы любите жизнь ближнюю Ва тадhaруна аль-ахирах. и пренебрегаете последней жизнью. Уджуху яумаидин надирах. Одни лица в тот день будут сиять Иля раббиха надирах. и взирать на своего Господа. Ва уджуху яумаидин басирах. Другие же лица в тот день будут мрачными. Тазунну ан юф'аля биха факирах. Они поймут, что с ними случится беда. Калла иза балагатит тараки. Нет, когда душа достигнет ключиц, Ва киля ман рак. и будет сказано, кто же прочтет заклинание. Ва занна аннаху аль-фирак. И умирающий поймет, что наступило расставание, Вальтаффати ас-саку bis-сак. и голень сойдется с голенью. Иля раббика яумаидинил масак. В тот день человека пригонят к твоему Господу. Фала саддака ва ла салла. Он не уверовал и не совершал молитву. ولكن
كذب وتولى. Напротив, он счел это ложью и отвернулся. ثم ذهب إلى أهله يتمطى. А потом горделиво направился к своей семье. أولى لك فأولى. Горе тебе, горе. ثم أولى لك فأولى. Еще раз горе тебе, горе. أيحسب الإنسان أن يترك سدى. Неужели человек полагает, что он будет оставлен без присмотра? ألم يك نطفة من مني يمنى. Разве он не был каплей из семени источаемого? ثم كان علقة فخلق فسوى. Потом не превратился в сгусток крови, а потом Аллах не создал его и не придал ему соразмерный облик. فجعل منه الزوجين الذكر والأنثى. И не сотворил из него пару, мужчину и женщину. أليس ذلك بقادر على أن يحيي الموتى. Разве свершивший такое не способен воскресить мертвых?